Привет, друзья, с вами я, Михаил Серкили, и это новый выпуск Nocta Live. Как обычно, по пятницам в это время мы комментируем наиболее важные события уходящей недели. На этой неделе в Гагаузии очень возмутились высказывания Муазу Нантоя о том, что дальше европейская поддержка для Гагаузии должна выделяться только на определенных условиях. И этим условием должна stать демонстрация проевropeiskости Гагаузии. Ce se întâmplă? Banii se duc în autonomie găgăuză, dar raioanele populate de cetățenii Republicii Moldova care susțin parcursul european rămân defavorizați și cu invidie se uită la autonomie găgăuză care îl iubește pe Putin, aplaudă agresiunii ruse și primesc banii europeni. Prin urmare, aici nu e vorba de comunicare, aici e vorba de politici de condiționalitate. Eu nu sunt corect și nu vreau. Mai faceți un referendum și când demonstrați că vreți Uniunea Europeană, atunci poate o să vă dăm bani. Я не буду выступать адвокатом Нантоя, с этим он прекрасно справляется сам. Он был в эфире «Цены свободы» на этой неделе, где рассказал о том, что он имел в виду, когда говорил эти слова. Если вы не успели посмотреть этот эфир, ссылка на передачу будет в описании. Заявления Нантоя, кто бы как их не интерпретировал, и реакция на эти заявления в Гагаузии дает нам повод поразмышлять на эту тему. Давайте поразмышляем вместе. А именно о том, должна ли европейская помощь выделяться Гагаузии на определенных условиях и какими должны быть эти условия. Ну и самое главное, как должна вести себя Гагаузия в той ситуации, в которой оказалась Молдова, а вместе с ней и гагаузская автономия после начала полномасштабной российской агрессии. Все в Гагаузии, и не только в Гагаузии, привыкли к тому, что западные партнеры по развитию не выдвигают никаких политических условий при предоставлении финансовой и вообще любой поддержки. Я имею в виду условий в виде политической лояльности Западу, разделению западных ценностей, голосования за проевропейских политиков или политические партии. Сказки про то, что Запад навязывает какие-то там нетрадиционные ценности, это всего лишь дезинформация и пропагандистский нарратив. Я не знаю случаев, чтобы в Гагаузии кто-то отказался от своих традиционных ценностей после того, как посетил школу или дом культуры, отремонтированный на деньги Европейского Союза. Также я не слышал, чтобы Ирина Влах или Евгения Гуцул перешли в нетрадиционные ценности, что бы это ни значило, после работы в кабинете Башкана, который, как мы знаем, отремонтировали на деньги ЕС. Ну а может, Михаил Влах стал нетрадиционным ориенталом, это его выражение, после того, как зашел в кабинет Башкана, отремонтированный за европейские гранты. Пусть скажет, а то мы переживаем за него. Запад не выдвигает подобных политических требований, потому что это не соответствует философии Запада. Эта философия исходит из идеи, которая была очень популярна на Западе многие годы, о том, что экономическое развитие поможет странам и народам осознать, что демократия лучше, чем не демократия. Достаточно помочь экономически, думали на Западе, повысить экономические стандарты и уровень развития, и люди сами все поймут. Такой подход был популярен среди западных партнеров в отношении стран бывшего коммунистического или социалистического лагеря, который после развала Советского Союза эти страны встали на путь демократии. Однако, как показала эволюция путинской России, эта идея не работает на практике. И помощь Запада в виде финансовой поддержки, предоставления доступа к технологиям, западному образованию, доступ к западным рынкам не дает того результата, на который рассчитывал Запад. Да, доступ к западным технологиям и западным рынкам приводит к экономическому росту и росту благосостояния. Однако это не формирует понимание того, что демократия лучше, чем не демократия. И путинская Россия самый яркий тому пример. Получив доступ к западным технологиям и рынкам, что привело к росту экономического благосостояния России, путинский режим стал вынашивать реваншистские планы в отношении Запада. Реваншистскую политику Путина, к сожалению, поддерживают не только в России, но и за ее пределами, например, в Гагаузии. Исходя из этого возникает вопрос, а должны ли западные партнеры, я имею в виду Европейский Союз, Германию, США и других западных партнеров, и дальше поддерживать сообщество в этой части света. И не заботиться о том, чтобы эта помощь и поддержка приводили не только к экономическому благосостоянию, но и формировали позитивное отношение к западным партнерам и приверженность к демократии.
Я, конечно, не буду давать совет западным партнерам. Во-первых, потому что неприлично давать совет, если тебя об этом не просят. А во-вторых, на Западе предостаточно людей, которые могут самостоятельно и без рассуждений Михаила Циркели принять правильное решение. Эти слова и рассуждения по большей части для внутренней аудитории в Республике Молдова в целом и в Гагаузии в частности. Особенно направлено к тем, кто в последнее время стал очень активно возмущаться заявлениями Майи Санду о том, что те, кто не разделяют европейские ценности, не получат доступ к европейской поддержке. В Гагаузии это интерпретировали как то, что гагаузов наказывают за их выбор. В ответ на заявление Нантоя, которое мы привели чуть ранее, в Гагаузии некоторые возмутились, сказав, что это не по-европейски. В связи с этим у меня возникает следующий вопрос. А что, по-вашему, по-европейски? Давать деньги и терпеть оскорбления в свой адрес? Предлагаю тем, кто не согласен с призывами Майи Санду и Азу Нантоя, поставить себя на место Европейского Союза. Будь у нас, у гагаузов, столько денег, чтобы оказывать различного рода международную поддержку, мы бы давали эти деньги без каких-либо предварительных условий. И терпели бы мы эти оскорбления в свой адрес? Окей, если ваше воображение не позволяет вам представить, что у нас есть столько денег, и мы можем из получателей международной помощи стать донорами международной помощи, то давайте проанализируем другой пример. Пример путинской России, которая щедро, но нелегально финансирует, а по сути коррумпирует политиков в Кишиневе и в Камрате. Я не видел ни одного политика, который сидел бы на жаловании у Кремля, чтобы они, получая деньги от Кремля, говорили что-то критичное в отношении России или критиковали политику России в Молдове или в соседней Украине, или в регионе в целом. Неужели с их точки зрения политику Путина не за что критиковать? Ну или, например, называли вещи своими именами. Например, то, что Россия никак не помогает в развитии Гагаузии. И последние 13 лет выделяла нам пару раз выделяла там один раз ржавые бобкаты и комплект музыкальных инструментов. Как мы помним, некоторые примары даже не хотели эти бобкаты принимать на баланс, потому что они были неисправны. Ни один политик в Гагаузии, получивший или получающий деньги из Москвы, не позволяет себе обращать внимание на это обстоятельство, а также на то, что все основные инвестиции на развитие Гагаузии и Молдовы в целом идут из Европейского Союза. Как и на то, что Европейский Союз, а не Россия, давно стал нашим основным торговым партнером. В Европейский Союз уходит больше 60% молдавского экспорта, в том числе и товары, произведенные в гагаузской автономии. Более того, гагаузские политики продолжают нам лить в уши, что без России нам никуда. Россия наша главная поддержка, без России умрут наши производители, солнце перестанет светить и реки перестанут течь. И возникает вопрос, почему они боятся признавать реальность, которая состоит в том, что развивать Гагаузию помогает Европейский Союз, а не Россия. Гагаузские политики продолжают нам рассказывать сказки про Россию как главного стратегического партнера. Ответ на этот вопрос очевиден, потому что они боятся получить по шапке и лишиться поддержки Кремля. Ну и совсем цинично выглядит возмущение такими заявлениями об обусловленности европейской помощи от тех, кто поддерживает политику путинского режима в отношении Молдовы. Я имею в виду экономический шантаж. Вы неоднократно слышали, как в Гагаузии или пророссийские политики в Кишиневе говорили, что Путин повысил нам цену на газ, потому что мы выбрали Майю Санду. И, мол, правильно сделал. В отношении российской военной агрессии против Украины вообще звучали страшные вещи. Вот видите, говорили они, что творится в Украине. Да выпендривались, надо было делать так, как хотел Путин. Так если вы оправдываете политику Путина, который не просто хочет, но требует лояльности к себе, и при этом ничего за это не дает взамен, то почему же вы возмущаетесь, когда звучат заявления о том, что Европа должна обуславливать свою поддержку? Извините, но вы непоследовательны в своих заявлениях, мыслях и желаниях. Это во-первых. А во-вторых, почему вы возмущаетесь тому, что кто-то предлагает прекратить поддержку Гагаузии до тех пор, пока Гагаузия не докажет свою проевропейскость? Это всего лишь предложение или даже мысли вслух. Западные партнеры
не прекратили поддержку, в том числе и Гагаузии, и вряд ли ее прекратят. Например, в Камрате при поддержке Всемирного банка и Австрийского агентства по развитию будут отремонтированы очистные сооружения. Этот проект стоит сотни миллионов лей. О подобных проектах в Гагаузии, финансируемых Россией, даже и мечтать не приходится. Так вот, почему вы возмущаетесь идеей о необходимости обуславливать европейскую поддержку, считая, что европейская поддержка должна идти без всяких предварительных условий, и при этом, извините, обсираете Европейский Союз, придумываете всякие небылицы про Европу и продолжаете любить Россию, но при этом не требуете от России никакой поддержки. Я не видел ни одного протеста гагаузских политиков перед посольством Российской Федерации с требованием прекратить экономический шантаж в отношении Молдовы и начать оказывать, например, Гагаузии поддержку, соизмеримую той, что оказывает Европейский Союз, за лояльность Гагаузии к России. Если вы призываете гагаузов быть лояльными России, то вы хоть объясните, в чем выгода для Гагаузии от такой позиции. Вы хотите оставаться лояльными Путину, получать деньги от Европейского Союза и при этом распространять фейки про Европейский Союз. И ни слова про людоедскую политику Путина. Я, например, вижу в этом не только отсутствие логики, но и, например, наглость и циничность вселенского масштаба. Если вы хотите денег от Европейского Союза, то хоть перестаньте так пропутински себя вести. Понятно, что вы любите эту Россию. Тайно грезите об императоре Путине, но хоть не делайте это так открыто, провокационно и вызывающе. А еще лучше очнитесь и примите уже тот факт, что мы живем в независимой суверенной Республике Молдова. Признайте право граждан Республики Молдова управлять своим государством. И перестаньте грезить о Российской империи и зазывать сюда Путина. Ну и самое главное, признайте сложившуюся реальность. В условиях, когда Россия напала на нашего ближайшего соседа, на Украину, и в условиях, когда Россия находится в конфронтации со всем западным миром, мы никак не можем отвернуться от Запада и наперекор всему западному миру, интересам Республики Молдова, интересам гагаузской автономии, в конце концов, как бы вы это ни отрицали, искать дружбу с Путиным. Я уже не говорю о том, что Россия угрожает суверенитету и территориальной целостности Молдовы, оккупировала часть молдавской территории и не скрывает планов по оккупации всей страны. В таких условиях молдавским властям искать дружбы с Россией – это не уважать себя и втаптывать достоинство страны в грязь. Как ни крути, и как бы в Гагаузии не мечтали о дружбе с Путиным и с путинской Россией, это невозможно, если мы хотим жить в независимой Молдове. А других вариантов у Гагаузии нет, кроме как идти со всем молдавским народом в Европейский Союз. Тут важно оговориться и обратить внимание на следующее. Я не призываю прекратить поддержку жителей Гагаузии со стороны западных партнеров. И я не призываю западных партнеров прекратить внедрять в Гагаузии проекты по развитию. Более того, как мы видим, западные партнеры продолжают внедрять в Гагаузии свои проекты, направленные на развитие региона и повышение благосостояния местных сообществ. Чего не делают европейские партнеры, и это с моей точки зрения правильно, они не дают деньги региональным властям, которые представляют интересы беглых преступников, находящихся под международными санкциями. И, кстати говоря, своими действиями и высказываниями представители беглых преступников в Гагаузии делают все, чтобы усложнить западным партнерам возможность оказывать поддержку местным сообществам в Гагаузии. Я боюсь представить, что было бы с Гагаузией, если бы кишиневские власти не сняли шоровскую партию «Шанс» с выборов. И эта партия выиграла бы примарские выборы в большинстве примарий Гагаузии. Тогда села и города Гагаузии отрезали бы себе любую возможность международной поддержки. И единственное, на что им пришлось бы надеяться, это на шоровские подачки, которых, как нам известно, уже нет. Сказки про 500 миллионов евро или долларов, про 1000 лей пенсионерам, про помощь бизнесу, про аэропорт и Гагаленд так и остались сказками Аргиевского леса. Как видно уже сейчас, и о чем мы в «Ногте» говорили давно, Шор не пришел в Гагаузию вкладывать и развивать. Шор пришел, чтобы захватить ресурсы Гагаузии. Прежде всего, бюджетные. Достаточно посмотреть, как Шор прикарманил гагаузскую общественную телерадиокомпанию и использует ее ресурсы, в том числе и бюджетные, для содержания своей пропаганды не только в Гагаузии, но и в Кишиневе, для того, чтобы распространять дезинформацию в Европейском Союзе.
Повторюсь, я не призываю Европейский Союз перестать поддерживать жителей Гагаузии. И вряд ли Европейский Союз перестанет вкладывать в развитие Гагаузии. Я затронул эту тему для того, чтобы задать элементарный вопрос. Зачем мы в Гагаузии так рвем на себе тельняшку за Россию и кусаем руку, которая протягивает нам помощь? В условиях, когда та же Россия никакой помощи нам не оказывает и оказать не в состоянии. Она не оказывала никакой поддержки в развитии Гагаузии до того, как развязала большую войну. А теперь и подавно, когда ежедневно тратит миллиарды на свою преступную войну против Украины. Мы же не будем воспринимать как поддержку в развитии ту гуманитарку в виде зерна и дистоплива, которую Кремль выделил Формузалу под его предвыборные кампании в 2006 и в 2010 году. Жизнь гагаузов лучше не стала от того, что 17 или 13 лет назад они получили от России несколько литров солярки и несколько килограммов пшеницы. Жизнь от этого никак не изменилась и лучше не стала. И по большому счету Россия не помогала развивать Гагаузию не столько потому, что у нее нет или не было ресурсов. Речь о ценностях. России не нужны вокруг себя развитые народы и государства. Ей и внутри не нужны развитые народы, я имею в виду внутри России. И на Украину Россия напала в том числе потому, что Украина начала развиваться быстрее, чем Путину этого бы хотелось, потому что это ставило под угрозу путинский режим. Для России, чем менее развиты народы, тем легче ими управлять. Поэтому Россия предпочитает покупать политиков, а не развивать сообщество. Купить в Гагаузии 20 политиков дешевле, чем построить в Камрате очистные сооружения. А такие очистные сооружения, которые строят западные партнеры, нужны не только в Камрате, но и в других местах или населенных пунктах Гагаузии. Мы видели, как много лет подряд Европейский Союз и западные партнеры в Гагаузии вкладывают в развитие дорожной инфраструктуры, ремонт детских садов и школ, строительство канализации и водопроводов, развитие бизнеса и многое другое. И ни разу мы не слышали, чтобы Европейский Союз нелегально финансировал политическую деятельность или финансировал подкуп избирателей. В то время как мы не видим никаких вложений в инфраструктуру Гагаузии со стороны России, но постоянно слышим разговоры и подтверждения того, что Россия нелегально финансирует политическую деятельность тех или иных политиков или партий, поддерживает преступников, ограбивших банковскую систему Молдовы. Что называется, почувствуйте разницу. Россия противопоставила себя всему миру, начав войну в Украине. Россия отказалась соблюдать международное право. Мир с этим согласиться никак не мог и начал оказывать поддержку Украине в защите ее независимости и суверенитета. У международного сообщества не было другого выбора. Отказать Украине в поддержке – это отказаться от своих принципов и правил, которые выстраивались веками. Молдова начала оказывать поддержку Украине. У Молдовы тоже не было выбора. Не может же Молдова отказать в поддержке и солидарности своему ближайшему соседу. Самую неадекватную позицию в этих условиях уже 2 года подряд демонстрируют гагаузские политики. Поддерживают путинскую агрессию и плюют в лицо тем, кто нам помогает. В связи с этим у меня возникает вопрос. Нам что, больше всех надо? Россия заварила эту кашу, пусть она ее и расхлебывает. Гагаузы должны думать о своем будущем, а не прикрывать задницу Путину, извините за выражение. Гагаузскому сообществу важно понять, что враги Гагаузии не в Европейском Союзе, не УАЗу Нантой и не Майя Санду. Враги Гагаузии те, кто захватили власть в автономии при поддержке беглых преступников и кидают Гагаузию маленькую автономию на амбразуру в интересах Кремля. Чем быстрее мы это поймем, тем будет лучше всем нам. Друзья, спасибо за внимание. Увидимся через неделю. Приятных всем выходных.